Всем привет! Ну, как всегда, точнее я и Мицушка, незавершенным еще кузовом. В общем, мне задолбали скрипеть эти втулки. Что я обнаружил, конечно, вот здесь вот справа видно, как она терла. Звук такой просто пипец. Но я, конечно, уже последний раз пробую. Это уже третьи втулки. В общем, вообще лучше бы я их не менял. У меня были старые втулки, они были раздутые. Мне показалось, что надо их менять. Не то, что показалось, я увидел, что они раздутые были, и мне хотелось их поменять. Вот. Сейчас я заказал уже, можно было, следующий это уже оригинал вообще. Вот артикул был, который. Но. Так, вот это у нас, что у нас? Это вот, по-моему, линксовский. Это вот эта фирма Фиксар, которую я снял. Вот она походила недолго. Ну а линксовская отличается, конечно. Ну как бы здесь, видите, дупло нормально. А здесь ненормально. Вот я думаю, даст мне это что-то как-то удержать втулку, чтобы она не ерзала там. Возможно, даст. Потому что, смотрите, у нас они идут вот с обоих сторон такие. Я не стал их возвращать. Я хочу попробовать их оставить. Еще они не разрезаны. Ну, натянуть их, я думаю, что не получится. Придется резать самому. Почему? Я думаю, не получится натянуть, потому что, ну, очень широкая эта херня. Видите, я без подрамника меняю. Засовываю прям так руками, короче, на ощупь. Вот. Поставлю, расскажу. Парни, знаете что, снимаю уже конец, потому что после работы забурился, короче, уже устал. Работаю просто без выходных, но думаю, это никому это не так важно. Ну, в общем, я хочу сказать, что вот эти втулки джуки я поставил. Все. Сейчас я, конечно, не знаю, насколько хватит. Может быть, там уже стабилизатор свое отработал, там же он притирается. Вот. Мне, конечно, это нравится, то, что как это можно проверить. Вы просто берете вот сюда, например, если у вас вот так вы уже даже садитесь в салон, и скрип идет, то это уже все понятно, что, в общем-то, происходит. Кузов я еще не успеваю доделать, но думаю, это тоже как-нибудь покажу. В общем, втулки, даже несмотря на эту фишку, все, в общем-то, поставилось. В общем, ништяк пока. Поездим, посмотрим, я оставлю комментарий обязательно. Пока мне нравится. Все, всем пока. Слушайте. Мне кажется, очень долго я искал проблему. Конечно, давить туда будет тяжеловато. Но я думаю, можно будет. В общем, мне кажется, это шаровая. В ней закончилась смазка. В общем, смотрим, да. Скрип пропал. В общем, шаровая опора. Смеюсь над собой, что поменял втулки 2-3 раза и все думал, что это, короче, втулки и стойки стабас. А это оказалось всего лишь шаровые. Вот такие дела, ребят. Не делайте моих ошибок.